Приветствую всех на нашем канале. Сегодня 16 февраля. Вот решила посадить перцы. Прикупила грунт. Немецкий, профессиональный. Пользуюсь уже давно. Рассада, посаженная в этот грунт, не нуждается больше ни в каких дополнительных подкормках, кроме полива. Всегда вырастает здоровой и крепкой. Готовлюсь к посадке перцев. Грунт у меня покупной, немецкий, профессиональный. Семена собираю свои. Каждый год высаживаю семена свежие. Не обрабатываю, не стимулирую, не замачиваю. Вот, раскрываю семена свои, сухие, прямо высаживаю в грунт. Свежие семена сходят у меня на третий, максимум на пятый день. Вот посадила семена в коробочки перца. Грунт уже влажный. Сейчас их присыплю сверху почвой. Накрою вот такими крышечками. В них сделаны отверстия, чтобы уходила лишняя влага. И поставлю их в комнату при температуре 28 градусов для проращивания. Посмотрим, как они быстро прорастут или нет. Вот так они у меня наклевываются. Не все сразу в коробочке, но вот еще один день, и они выскочат сразу все. Главное не пропустить, когда они уже выскочили из грунта. Важно сразу их поставить под лампу и немножечко снизить температуру. Прорастали они у меня при температуре 28 градусов. Сейчас я снизила температуру до 18 градусов и поставила их под лампу. Освещение и хорошая температура обеспечат им хорошее развитие без вытягивания. Сажаю свои семена, собранные из хорошо сформированного плода коронного цветка. Именно он, а естественные семена, получают больше питания. Оставляю его до полного созревания на кусту. Плод слегка беру размягченный. Беру семена, которые плотно держатся на чашечке плодоножки. Спустя неделю они легко сами отделяются, когда подсохнут. Выбираю правильные формы и правильно сохраняю до посадки. Вот мои перцы, посажены 16 февраля. Сегодня 20 утро, я открыла. И вот какие они у меня уже проросли. Сейчас для них главное обеспечить температурный баланс и освещение хорошее. Грунт для посадки беру профессиональный. Лампы тоже хорошие. И дальнейшее развитие перцев обеспечено. Сажаю семена необработанные, не замачиваю и не стимулирую. Сажаю сухими,